Сегодня 9 октября 2016 год. Мы с внуком отдыхаем на речке Вах. Вот наш костер. Чай кипятим. Мишута делает какие-то свои поделки с целью стать миллионером. Так, вот это... С черного юмора, пожалуйста. Понятно. Вон там будет наш шалаш. Вот. Вот. Это обрыв. Вот речка Вах, на которой мы летом ловили щук. А сейчас ничего не клюет. Вот посередине речки остров. И там рыбаки, наверное, стерлядь ловят. Вот. А у нас ничего не клюет на удочку, на кукурузу. Гресс. Сейчас будем пить чай. Да, Мишута? Да. Вот. Уже закипает.